Всем привет, дорогие друзья! С вами, как всегда, я Soulblay, и сегодня мы начинаем делать реакцию на пони-анимацию под названием Кашель. Ам. Да, это с канала Voice Comics Унзулу. Погнали, посмотрим, что за анимация. Да, идет 6 минут. Внимание! Просмотр видео не рекомендуется лицам младше 18 лет. Здесь присутствует крипипаста, кровь и насилие. О, охуенно. Это мы любим. Перевод анимации может быть неточным. Автор не является профессионалом в сфере... Кого? В сфере английского языка, да? В сфере иностранных языков. Приятного просмотра. Но... Да ладно. Надеюсь, что основная мысль только сохранится и все. Давайте посмотрим, что за анимация кашель. Озвучка комикса и анимации. Приятного просмотра. Наушники. Кашель. Да, я сам кашляю. Лежу. Every pony. Мы должны быть здесь в безопасности. У меня есть специальное магическое устройство, которое предупреждает, если среди нас есть еще кто-то. Я не понимаю, что вообще происходит? Ты не выходила на улицу, Флаттершай? Эта новая свирепая болезнь просто... А, это на фоне... Анимация сделана на фоне этих всяких вирусов. Стало же популярно, вот. Про вирусы там всякое. Вот. На фоне этого и сделали анимацию. Apple Bloom, О! ты в порядке, Сахарок? Эй, все в порядке. Нам нужно просто больше времени. Закору не видели с тех пор, как это все началось. Так что в данный момент мы можем рассчитывать только на себя. Магия закончилась. Точнее, силы. Моя магия. Я использовала слишком много магии за сегодня. Здесь было так много любимых пони, которые были заражены. Так где же тогда? Инфицированы. Где они все? Где они, когда Эквестрии нужна помощь? Стоп! Такой же вопрос. Где? Диархи? Правители? Когда им нужна, когда нужна помощь им этим пони. Просто остановись. Согласен с Рейбом. Я уверена, что они делают все возможное, чтобы проанализировать ситуацию и понять ее. Поверь мне, я уверена. Они пытаются остановить столько жертв, Вот в таких, сколько смогут. Комиксах выставляют правителей в худшем свете. Честное слово. Вот таких крипипастах, пони-крипипаст, выставляют принцесс постоянно плохишами. То, что они нихуя не делают. Неужели кто-то это только был? что... Черт! Что нам делать? Кто кашляет? Ребята, пожалуйста, просто успокойтесь. Все в порядке, просто забудьте об этом. Мы не можем. И ты знаешь, что мы не можем. Мне очень жаль. Эпплджек права. Будет лучше, если мы четверо выберемся отсюда, а не никто. В смысле? Так, не понял. В смысле четверо? А где еще двое? А че еще с двумя? Ну вот. Пинки нету здесь. А почему сказали четверо?
Подожди, Твайлайт, пожалуйста, Не могли бы мы просто подождать и посмотреть? Мы просто не можем рисковать. Как только это достигнет финальной стадии, пути назад уже не будет. Этот дом — это единственное безопасное место, которое у нас есть. С тех пор, как это началось, сюда никто не приходил. Но как мы можем быть уверены, что это не простуда или аллергия? Единственный индикатор, который у нас есть, это первый кашель. Нам нужно что-то сделать. Прямо сейчас. Девочки, мне очень жаль, но нам нужно сделать выбор. Одна смерть или 5? Неужели мы действительно должны прибегнуть к смерти? Это единственный способ. Тогда кто? Как мы узнаем, кто это сделал? Нужны алиби. Твайлайт, у нас не так много времени. Единственное... Они хотят кого-то кокнуть. Кто закашлял? О, понятно, почему сказали 4. способ, благодаря которому мы можем получить правильную отгадку. Тогда нам, может, лучше будет поискать лучший вариант? Может, вместо всего этого нам лучше убираться отсюда? Это единственное безопасное незараженное место, Rainbow Dash. И если мы не покончим с этим сейчас, это место тоже будет заражено. Может, лучше подождем лекарства, Твайлайт? Даже Зекора или принцессы еще не создали лекарства. Просто поверь мне, когда я это говорю. Поверь мне, я пыталась создать лекарство, но даже мне толком ничего не удалось сделать. это была я. Я кашляла. Флаттершай, ты действительно сделала это? Да, это была я. Мне кажется, она врет. Чтобы взять вину на себя, чтобы больше никто не ссорился. Все в порядке. Все будет в порядке. Я бы не смогла жить дальше, если бы с кем-то из вас что-то случилось. А я могла бы предотвратить это. Так будет лучше. Так что же теперь? Что будет с Флаттершай? Мы благодарим тебя, Флаттершай. Мы благодарим тебя за правду. В тебе есть сила. Эпплджек? Это должна Отойди. быть ты. Я? Ты самая сильная из нас 5. Твайлайт! Как ты могла? Как мы Кого? можем? Мы действительно собираемся это остановить, Рарити. И мы знаем, что это единственный способ. Эпплджек. У нас нет никакого оружия, и я не обучена боевой магии. Я бы- Понял. Ты должна убить. Понятно. Все равно не смогла ничего сделать. Это должна быть ты, Эпплджек. Так что, пожалуйста, просто сделай это быстро, пожалуйста. Я люблю вас, девочки. И если вы когда-нибудь найдете Зекору или Дискорда, скажите им, что я люблю их. Просто закончи это! Просто остановись. Я, черт возьми, не могу. Пиздец. Я же сказал. Она специально на себя взяла вину. Я же сказал, она просто хотела, чтобы никто больше не ссорился. Но в итоге оказалось зараженный кто-то другой. И мне кажется, это Рарити. Ладно, пожалуй, на этом на все. Вот такая вот охуенная крипипаста анимация была. О, конечно, я бы рад был бы, если бы полноценная комикс или полноценная анимация была бы. Поэтому всему, короче, происходящему, но тоже, это тоже неплохо. Ну, а пока что на этом на все.
Все, что можно было сказать, я уже сказал, так что на этом у нас все. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, до новых встреч, Покедова.